Вот они, два необузданных зверя и мышь. Вообще странная история. Собака ест мышку, кошка ест собачку. Как-то у нас все не как у людей. Прям отгрыз кусок собаки мне. Кисяу, ты чё злой-то такой? Вообще, прикинь, жрет тебя почем зря. И вот это жопа, знакомьтесь. Ну, кисяу. Кисяу вообще опасный, прям вообще вгрызается в человека почем зря. Ну, где фокус-то? Все, фокуса больше не будет. Субботний бардак. Сейчас будем пылесосить. Угу.